Привет, YouTube! Это рубрика «Шах и мат». Ну что ж, погнали! Вау. Вау. Сам говорю, сам аж Вдохновляюсь. вдохновляюсь, да. Возвращаемся. Возвращаемся. Да. Большинство интервью, которые мы брали, мужчины говорили о мягкости сердца, что на самом деле настоящий мужчина, он имеет мягкое сердце. Где вот эта грань между малодушием и мягким, чутким сердцем? Не, ну мягкое сердце и малодушное сердце — это две разные совершенно вещи. И когда, например, Иисус видел, ученики его отгоняют детей, да, от него, он запретил им, он им сказал: ребят, не делайте больше так, пусть дети приходят ко мне. Он там обнял их, он начал общаться с детьми, он начал примеры им говорить про детей. Мы видим отношение Иисуса к каким-то близким людям, что, например, он всплакнул, когда Лазарь умер, да, то есть мы видим его сердце, которое было добрым, которое было чутким, которое было по-настоящему открытым к болям и к проблемам других людей. Он не был такой господин, который мог вот так на изи решить любую проблему, типа: ой, а что вы там чудачье, там, вот так надо делать, вот это делайте, и вот так совершайте. Он на самом деле был очень близок к людям. Ну, скажем так, когда он видел каких-то людей, он вместе с ними переживал какие-то боли, которые были в жизнях этих людей. Он имел те же самые вот переживания, понимая, что эти люди испытывают в данный момент. Вот это, я считаю, что это быть чутким к человеку, быть добрым к человеку, быть мягким человеку, потому что не все мы одинаковые, не все мы там одинаковые победители. То, что мне дается легко, тебе может быть не так легко дается, и всех под одну гребенку никогда нельзя грести, да. Это такое важное качество — быть мягким, это быть человеком, который понимает чувства другого человека, он с этими чувствами считается, и он с уважением относится к этим чувствам, с уважением относится к ситуациям, в которых человек находится. И он не просто говорит: ты, ну хорош, что ты там разнылся, что ты там, да-да-да-да. Он видит состояние человека, и он видит, как помочь тому человеку. Я помню такую историю, когда мы с одним служителем Божьим, он уже в небесах живет, Славик Крохолев, мы поехали с ним в одно село послужить. И там, я помню, одна женщина была, у нее рука поломана была. А я только вот закончил библейскую школу, я учитель библейской школы, у меня все прет в служении, я все знаю, я все могу, я исцеляю людей, я видел, как люди исцеляются по нашим молитвам, я просто сам исцелился уже к тому моменту от разных вещей, от разных заболеваний. Я такой, знаешь, человек веры, как мне казалось. Я сам никогда в жизни не ломал на тот момент ни рук, ни ног, даже пальца не сломал. На тот момент я вообще не знал, что такое быть, что значит быть поломанным и что значит испытывать какие-то боли, когда ты что-то поломаешь. Это потом я уже поломал позвоночник, я не спал ночами, я знал, я испытывал боль определенную, я знал, как это больно. Вот, я помню, эта женщина подошла, говорит: помолитесь, пожалуйста, братья, за меня. У меня вот больная рука поломанная, я хочу исцелиться. И я начал ее назидать по Слову Божьему. Написано так, написано вот так, тебе нужно исповедовать, тебе нужно провозглашать, тебе нужно то, тебе нужно это. Я там машинально ей какие-то, да, инструкции выдал. У меня вообще не было никакого ни сострадания, ни... Я вообще не представлял, что она там переживает. У меня вообще не было тех же самых чувствований. И она такая смотрит на меня, слушает, может быть, кивает, и я думаю, она в голове думает: да я все это знаю, да может быть даже я все это делаю. И чаще всего вот наши слова до людей не доходят, потому что мы не переживаем то, что эти люди переживают. И я помню, Славик берет ее за руку и говорит: сестра, больно? То есть у тебя болит рука, и ты, наверное, сейчас испытываешь какие-то боли. И она как заревела. Он просто сказал 3 слова, там фонтан слез, она начала какие-то слова говорить, он помолился какой-то простой молитвой. Я помню, тогда Бог так коснулся эту женщину, даже, может, я не помню, что там с исцелением было, но я видел, как Дух Божий настолько глубоко ее сердце коснулся. И я отошел со стороны, посмотрел на то, что я говорил, что вот эти вот мои слова, это как ты в стену мячик покидал, он отлетел обратно, и никакого эффекта не было. И человек просто с состраданием, с любовью, вот с этим настоящим сердцем, он отнесся к ней с какими-то правильными чувствами, и он сказал несколько слов, и это ей гораздо больше помогло, чем все мои библейские инструкции, наставления, которые я ей говорил. И я вот тогда понял, как важно иметь вот такое мягкое сердце. Все-таки мягкое сердце — это не просто сердце, которое потакает людям в их грехе. Это не такое сердце, которое говорит: о, что куришь? Ну, молодец, кури, кури. Все тебе можно, все тебе дозволено, полезно, там, вообще, у нас Не там парься. можно, да, не парься, у нас в церкви можно курить. Нет, это не потакать людям в их каких-то похотях, это понимать людей, которые переживают страшные вещи в данный момент, ну, или трудные вещи в данный момент, и ты их понимаешь, и ты был на их месте. Я со стороны посмотрел на себя и думаю: да,
разный уровень служения, разное качество служения. А потом уже, когда я сам пережил какие-то вещи, я сломал себе там позвоночник, я иногда даже думал, может быть, мне надо было пройти какие-то определенные ситуации в своей жизни, чтобы понимать людей, которые находятся в данный момент в этих ситуациях. И вот это вот мягкое сердце. Малодушное сердце– это когда нужно сделать решение прямо сейчас, здесь, в пользу Бога. Но ты либо отказываешься это решение сделать. Чаще всего малодушные люди на других людей перекладывают ответственность. Они ждут, что кто-то другой сделает решение. Ну, подожду, может быть, там, жена решит там, поговорить с моим ребенком. Может быть, ребенок решит поговорить сам с собой. Там, чего-то ты С ждешь женой. постоянно. Да. Постоянно вот это вот желание на кого-то переложить ответственность и нежелание принимать правильное решение и двигаться за этим правильным решением, это качество малодушных людей. Это люди, которые постоянно они заднюю дают, и когда трудно, вот он даже взялся, он даже решил, что вот все, я буду это делать, а потом хоп, заднюю в трудный момент. Мягкие малодушные люди– это совершенно разные люди. Люди, которые могут сопереживать, сочувствовать, и люди, которые не способны брать ответственность или не хотят брать ответственность, все на кого-то перекладывают. Малодушные мужчины– это вообще проклятие сегодняшнего поколения. Это мужчины, которые постоянно нуждаются в том, чтобы кто-то пинал, кто-то вдохновлял, кто-то там за ручку тащил, кто-то постоянно куда-то в правильные решения подталкивал. Такие ребята, встречаешь их, когда думаешь, надо же, 30-35 лет, а он все ждет, когда мама как-то его подтолкнет куда-то. А следующий вопрос, кстати, вот как мягкость с малодушием путают, так и твердость, и вот непоколебимость, Несгибаемость. несгибаемость путают с жестокосердием или с А, какой-то такой. Вот как тоже здесь искать границу или баланс? Ну, вот опять-таки, это же, например, когда человек жестокий и жесткий, да, он прежде всего по отношению к себе такой, Мгм. он такой требовательный, типа перфекционист, на самом деле постоянно недовольный собой человек, и он будет постоянно недоволен другими людьми. Мгм. Это беда характера. И, например, если бы Бог нами был постоянно недоволен, и Он бы бесконечно просто вот смотрел на нас с презрением, с недовольством, мы бы устали по таким дням жить буквально за короткое время. Но у Бога совершенно же другое отношение. То есть, когда мы познаем Бога, мы видим, что Бог, Он говорит, если ты упал, протяни руки, просто с моей стороны хоть какой-то сигнал подай, и он говорит, я помогу тебе, я поддержу тебя, я вытащу тебя из любой ямы, даже если ты просто по своей тупости упал, по своей совершеннейшей глупости. Я представляю, когда этот Петр заявлял там Иисус говорит, ты отречешься. И он там, да фу, да перекеп, вот эти вот пузыри все. Я представляю, сколько Иисусу требовалось, не знаю даже, как это назвать, кротость, милосердие, просто смотреть на него и ничего в ответ не говорить, не сказать, замолчи уже, чудак, я тебе сказал, будет так, значит так будет. Нет, и он дал ему выговориться, и вот Бог иногда видит нашу крутизну, и потом мы попадаем в какие-то такие проблемы, и мы понимаем, что мы же сами туда зашли, мы сами были глупы, мы сами сделали эти совершенно идиотские вещи, и протягиваем к Богу руки. Господь не говорит, я тебе говорил, я Мгм. тебе носом нас снова туда заново. Нет, он говорит, даже если твои грехи, они багряные, я убелю, я дам тебе новую одежду, просто протяни ко мне руки, беги за мной, возвращайся ко мне. И он поднимает тех, которые падают. И когда ты вот это все начинаешь переживать, ты отношение к себе начинаешь менять, ты становишься более терпеливым и к себе самому, и тем более к окружающим. А люди, которые вот такие жесткие, злые, требовательные, это чаще всего люди, которые нетерпеливые к другим людям, но это с них самих начинается. Они внутренне больные, они внутренне неисцеленные, они не могут расслабиться в Божьем присутствии, они Мгм. не могут расслабиться, когда люди что-то делают неправильно, они пытаются все это как-то все контролировать, все держать под контролем, и когда вдруг что-то из-под контроля выходит, они психуют, нервничают, раздражаются. Это просто наше внутреннее неисцеление. Жесткие люди– это чаще всего люди, которые сами переживали какое-то насилие в своей жизни, какую-то несправедливость по отношению к себе. Когда, опять-таки, на этих болях ты делаешь решение, что все, я всему миру докажу, я стану там вот таким, я стану вот сяким, и я буду требовать от других людей. Но это такая себе позиция, чаще всего совершенно разрушительная и деструктивная позиция. Жесткие люди и люди, которые не сдаются, это вообще два разных типа людей. Мгм. Это одни просто с больными эмоциями, которые не способны правильно относиться к другим людям, а другие люди, которые с Богом общаются,
от Бога получают силу. Ну, во-первых, видение, во-вторых, они получают силу это видение исполнить. И в-третьих, это люди, когда им трудно, когда тяжело, они не требуют чего-то от людей и не перекладывают вину за какие-то вещи на людей. Они приходят к Богу и просят, чтобы Бог помог, поддержал, утвердил, благословил и тому подобное. Как получать мужчине по сердцу Божьему исцеление от Господа? Только от его присутствия, от времени, которое человек проводит с Богом. Я последние годы все больше и больше в этом утверждаюсь, что человек должен научиться проводить время со Словом Божьим. Отдельно вот я и Слово Божие, потому что когда мы читаем Евреям 4 главу, там написано про Слово Божие, что оно живое, действенное, и оно как меч обоюдоострый, оно входит в наше сердце. Написано, оно судит намерения, помышления сердечные. И мы видим, что только Слово Божие, оно может отделять духовное от духовное. Слово Божие может прояснять нам какие-то границы. Слово Божие может прояснять нам какую-то, открывать нам какую-то поведенческую модель, в том числе какие-то действия, которые нам необходимо делать. И исцеление, оно происходит даже не от тех слез, которые мы пролили в его присутствии. Это тоже одно из. Но все-таки Слово Божие, оно на первом всегда, в приоритете, когда оно открывается тебе невероятным образом. Ты с ним проводишь время, ты его читаешь, ты его изучаешь, ты, может быть, тематически занимаешься Словом Божьим. То есть ты берешь какую-то тему и просто изучаешь все, что Слово Божие об этом говорит. И вдруг ты начинаешь понимать, вот надо было делать вот так, надо было говорить вот так, а я вот делал вот так, говорил вот так. И когда человек, понимая вот на контрасте, что что-то было неправильно, он в момент делает правильное решение в пользу Бога, в пользу света. Вот в этот момент происходит какой-то, как будто бы какой-то момент выздоровления и исцеления в том числе происходит. Да, есть время, когда мы проводим время с Богом в молитве, мы поклоняемся Богу. Только я и Бог, больше никого нет. Да? Это такая тайная комната. Мы выплакиваем какие-то вещи, какие-то страдания, которые мы несли в своем сердце. Это тоже момент исцеления. Это момент эмоциональных каких-то, момент внутреннего вот этого какого-то исцеления, восстановления. Но как будто бы мы закрепляем все это всегда правильными решениями. Правильные решения не дают нам вернуться обратно. Правильные решения не дают нам скатиться обратно в ту пропасть, из которой Бог нас вытаскивает. У меня были переживания и такие, и я продолжаю это не то что искать, я продолжаю культивировать в себе постоянное чтение, изучение Слова Божьего. Я заставляю свой мозг думать над Словом Божьим. Когда я делаю какие-то поступки, я заставляю анализировать свои поступки и думать, а как бы Христос поступил, а как в Писании прописано. И вот исцеление наше внутреннее, исцеление эмоциональное, исцеление нашего внутреннего и созидание нашего внутреннего человека происходит как раз в тот момент, когда мы понимаем, что надо было вот так, и ты делаешь правильное решение, ты молишься за него, и потом, когда опять происходит подобная ситуация, ты на правильном решении вместе с Богом, ты куда-то выкатываешься. Ты опять-таки не можешь это делать сам по себе, наедине там, с собой, да я там сейчас сделаю решение, я то, я все, я третье, десятое. Нет, это тоже другая крайность. Некоторые люди, они плачут в тайной комнате, они бесконечно время проводят с Богом в поклонении, плачут, или там, например, смеются, или имеют общение с Богом, но перемен нет. Потому что это все, ну, как бы на уровне каких-то эмоций происходит, и человек не закрепляет это правильными решениями. Другой человек наоборот, у него нет эмоций, у него нет никаких переживаний, он там, я сделаю, я буду, я то, я все. Другая крайность, и он постоянно снова и снова туда же вваливается, падает. Вот, поэтому должен быть баланс. Я провожу время с Богом, Бог касается моего сердца, Он исцеляет. Я, если надо, плачу, смеюсь, потом я делаю правильное решение. Я понимаю, что Писание говорит, что Писание от меня хочет. И вот я вместе с Богом, Он делает свою работу, я делаю свою, и мы вместе с Ним проходим этот процесс исцеления внутреннего. Но это большой процесс. Наверное, длиной в жизнь. Слушаешь твое интервью и такой, ага, вот честности мне не хватает. Может быть, я там принимаю правильное решение, но вот честности Но честно не с кем? хватает. С самим собой, с Богом. Ну вот вообще в целом. Ну да, вот ты же, например, это уже первый шаг ты сделала, тебе не хватает честности, ты это признал. Для нечестного человека это даже признать настолько трудно, потому что он нечестный. Потому что он этого уже даже не видит. Чаще всего бывает так, что люди со стороны даже таким людям говорят. И вот классно было бы прислушаться и быть способным, быть открытым к тому, чтобы прислушиваться к чужому мнению. Вот ты, например, сделал какое-то решение, понимаешь, ну, например, что вот все, я буду честным, да, как это будет происходить? А ты будешь сталкиваться с ситуациями, где из тебя какое-то лицемерие, лукавство, оно хоп, и стало очевидным. И очевидным для тебя, очевидным для людей, с которыми ты общался. И просто в этот момент сказать, братья, сестры, или там друзья, жена, муж, брат, сват, дети, байке.
прости меня, пожалуйста. Просто вот я не прав вот в этой ситуации, я тут соврал, или я тут себя повел неадекватно, нечестно, и я желаемое за действительное выдал, или перевернул какие-то слова. Потому Приукрасил. что, да, приукрасил. Это вообще такая тема, вообще, когда люди любят что-нибудь добавить. Ты что-нибудь говоришь, а потом ты ловишься на мысли, слушай, ну вот это было до половины, а вот следующая половина, это ж ты немножечко Чуть-чуть там добавил, да, что-то. и ты говоришь, ребят, слушайте, ну что-то я не помню, было это или нет точно, но мне так кажется, ну давайте, ну, я прошу прощения, мне кажется, это было все по-другому. То есть вовремя остановиться, Мгм. вовремя сказать, слушай, ну я же не честен. Но это все опять-таки, когда ты приходишь к Богу, и ты с Богом честен. Когда ты смотришь на себя, и ты сам собой честен. Ты сам себе не позволяешь оправдываться, ты не позволяешь каким-то вещам внутри тебя жить этим оправданием. Самая страшная вещь – это бесконечное оправдание внутри сердца. Мгм. Вот почему человек перестает быть честным сам с собой? Он себя оправдывает. Он говорит, ну, я на фоне этого человека, ну, в принципе, неплох. Я знаю, тот-то врет вообще, вот с 3 короба, я-то там немножечко. То есть человек, он начинает искать для себя какие-то оправдания. Вместо того, чтобы быть честным с собой, сказать, слушай, ну, это неправильно, я не прав. Он начинает себя оправдывать, он начинает себе находить. А когда ты находишь, ну, или когда ты ищешь оправдания, ты их обязательно найдешь. А есть одна личность, которая тебе даже эти оправдания подсунет. Ничего страшного. Я знаю ребят, которые там вообще, они не просыхают от наркотиков, от пьянства. Ты немножечко какую-то мелочь сделал, ничего страшного. Бог же их любит, и тебя любит, и все будет хорошо. Ничего страшного. Ничего страшного. Насколько сложно признаваться в своих проступках? Смотря перед кем. Ой, смотря перед кем. Ну, часто ли тебе так случалось, что тебе приходилось признаваться в своих проступках? Вообще очень часто. У меня были такие ситуации. Иногда, знаешь, вот, ну, перед братьями, сестрами, которые там перед тобой признавались в каких-то вещах, легко признаться в подобных, да, вещах. Там, ну, типа, подобное с подобным там просто. А иногда ты можешь согрешить же против людей, которых ты вообще плохо знаешь, и ты понимаешь, что надо перед ними признаться и покаяться. Вот как непросто бывает. Мы тут с женой недавно зашли в один цветочный магазин перед нашим юбилеем нашей семейной жизни. В этом цветочном магазине были. И Алина говорит, ой, давай вот это купим, давай то купим, третье, десятое. Вот все, кто были у нас дома, они знают, сколько у нас всякой зелени, всяких растений. Я там начал говорить, да уже хорош, уже скоро осень. Там, ну что-то я стал говорить. И жена-то меня понимает. И жена, она знает, что я не злюсь, там, не раздражаюсь. С другой стороны, могло показаться, что очень грубо какие-то вещи ответил, какие-то вещи сказал. И она говорит, ну все, ладно, ты тогда иди там гуляй, я сама выберу, я там сама там куплю там еще какие-то вещи. Когда ушел, там две женщины наблюдали за этим. Молодая девушка, ну обе молодые в принципе. И они говорят, что у вас какие-то проблемы, да, с мужем? То есть у вас там, наверное, сейчас дома будет какая-то большая проблема. Они такие немножко напряженные были, эти женщины. И потом мне жена приходит и говорит, слушай, ну ты-то со мной, я понимаю, там, типа, да, ты там такой шутник, там, ты как-то общаешься, но люди видят, и они думают, что ты там был зол, раздражен чем-то, да не надо, да. И, говорит, девочки эти с выпученными глазами, испуганные стояли, там, наблюдали за всем за этим, что ты пугаешь людей? И мне так неловко было, потом я второй раз пришел в этот магазин, мы опять там что-то цветочки покупали. Опять цветы пришлось Да, и покупать. опять эти девочки, я говорю, пожалуйста, простите меня, я вот в прошлый раз заходил к вам в магазин, там напугал вас своим неправильным отношением, и был груб, и они такие смотрят, да не, все хорошо, я говорю, просто простите меня, пожалуйста. И смирение нужно, чтобы признавать свои проступки. Мгм. Смирение нужно, и нам на самом деле всем этого смирения иногда не хватает, и иногда нужно делать решение, опять-таки решение, хорошо, я покаюсь, я был неправ. Не перекладывать на кого-то вину. Вот у мужчин, конечно, я понимаю многих мужчин, всегда виновата жена, потому что это человек рядом с тобой, всегда находящийся, всегда на которого можно скинуть какую-то ответственность. И в том числе ответственность за наши грехи мы иногда перекидываем на жен. Вот она первая начала, вот она первая там показала мне свой фей, вот она первая там без настроя ко мне там. Почему она мне такие слова сказала? Вот я поэтому там потом так лаял на нее. Знаешь, и Это еще и ладно, да, Вовак сделал. на детей точно так же. Да, вот они виноваты. Что тебе нельзя было вот так сделать, нельзя было вот это сделать. Но ты же был неправ. То есть ты как будто бы свою вот эту неправоту перекладываешь ответственность за нее на других людей. И это, блин, противное состояние. Поэтому многие семьи, они не развиваются, у них отношения не развиваются. Друг на друга все вот, пинают, перекидывают. Муж жену во всем обвиняет, жена мужа, соответственно. Вместе они обвиняют детей. И дети вообще на все на это смотрят, думают, Господи, Всем пока. когда уже, да, я вырасту, чтобы свалить побыстрее отсюда, потому что всегда я там крайний.
в любых их разборках я крайний, Мгм. зачем мне это надо? Вот ты в раннем возрасте пришел ко Христу, наверняка ты сразу понимал, что тебе надо в своем характере менять и как тебе нужно Да что я двигаться. понимал? Даш, я когда пришел ко Христу, мне было там чуть-чуть вот 18 лет исполнилось. Я первые 2-3 месяца, я услышал проповеди о воровстве, о блуде, об оккультизме, о том, о сём, о третьем. Ну, то как-то так случилось, что как раз вот проповедовали тогда Из таких серии грехи, да, проповедей. грехи плоти такие прям серьезные. Я сразу во всем покаялся, пошел со всеми людьми, привел отношения в порядок, вернул ворованное, там, примирился со всеми людьми, с кем у меня были неправильные отношения. Все, я сделал достойный плод покаяния, я совершил то, что понимал, что нужно это оставить. Я с друзьями со своими старыми разобрался. То есть это вот было буквально в течение нескольких месяцев. И все, и мне казалось, я ангел во плоти. Вот правда. Все, и наступил август 1994 года. Мне еще даже года во Христе нет. В августе мы поженились с моей женой. Я искренне думал, что я ангел Божий. Просто у меня уже с этим проблем, с этим нет проблем. Я вообще весь красавчик. Терпеливый, смиренный, любящий, добрый, милосердный, дающий т.д. и т.п. И вот появился второй человек, который в твоей жизни каждый день со своим характером, со своими приколюхами, со своими изъянами, как тебе кажется. И вдруг ты начинаешь раздражаться, гневаться, вдруг у тебя обиды какие-то появляются, вдруг у тебя какая-то отверженность, и куча всего вообще начинает происходить. И вдруг ты начинаешь понимать, что ты вообще ни грамма не ангел. Что оказывается, это просто... Это, Это был фейк. не, это было обольщение, но на самом деле это не обольщение, просто ты от больших каких-то камней избавился в своей Мгм. жизни, а потом пришел человек в твою жизнь, который какой-то Копать. слой почвы, да, начал вскапывать, он взрыхлил, а там еще куча камней. И ты начинаешь эти камни потом выбирать. И чем дольше ты живешь с этим человеком, чем больше вокруг тебя разных божественных, правильных людей, тем больше этот слой вскапывается, и тем больше каких-то вещей вскрывается в твоей жизни. И этого не надо бояться. Всю свою жизнь нам надо или нам придется в чем-то меняться. Всю нашу жизнь. Помнишь, да, вот мы про Петра говорили, это Петр, который уши резал, да, Да. который там был просто все там, Христос, я за тебя там, если надо, Мгм. ухо всем отрежу, если надо будет. Отрекся. Вот вроде бы, да, проходит время, он покаялся, примирился со Христом, потом Господь сказал, все, вот тебе ключи там от Царства Божьего, все, давай там, созидаемую церковь, 40 дней Бог и его, ну, Иисус и его, и первых учеников назидал, все, они там начали проповедовать. Он был первый, кто проповедовал, 5000 человек покаялось, потом 3000 человек покаялось, он был первый, кого там за Евангелие в тюрьму посадили. Мгм. Ну, все там, он был первый красавчик, все, движение, там, церковь растет, время идет, миссионеры, все, знаешь, такая движуха. Ага. А потом проходит сколько-то лет, и мы видим конфликт между Павлом и Петром. Мы читаем это в послании к Галатам, и там Павел рассказывает, да, историю, что пришел Петр, красавчик, там один из главных апостолов, один из просто Один из дерзновенных, да, красавчиков. мужей веры, он там вырос, он, конечно, уже там вот такой секой, но вот эти вещи делал, там лицемерил, да, он там не хотел, чтобы братья из иудеев узнали о том, что он с язычниками общался, там и вместе с ними один хлеб ел. Его человек обличает. По прошествии лет он достиг чего-то, у него имя, у него позиция, у него Мгм. достижения, он там тысячи людей, он им проповедовал, бесов выгонял, там, его тени исцелял. Ой, что только не происходило вообще, этот человек вообще первый среди первых. Мгм. И ни одному сегодняшнему апостолу там близко там даже не снилось то, к чему уже Петр пришел. И Павел ему, какой-то чувак, который вчера еще церковь гнал, он начинает его обличать, начинает какие-то вещи говорить. И мы видим в послании, например, в послании, в одном из своих посланий он упоминает Павла как одного из божьих людей, о том, что он такие крутые послания пишет. Ну, правда, некоторые не догоняют его послания, да? Да, но мы видим, что у него правильное отношение к Павлу, он Мгм. сохранил эти правильные отношения. Хотя Павел, бывший гонитель церкви, обличал этого величайшего из апостолов. И у человека была возможность смириться, покаяться. Как классно, например, когда 30 лет ты за Христом идешь, и ты также открыт для Бога, и какие-то люди тебе что-то говорят, и ты понимаешь, оф, я же здесь не прав, оф, я же здесь там что-то неправильно сделал, у меня были неправильные эмоции сейчас. И, может быть, тебе жена сказала, дети тебе сказали, люди в церкви тебе сказали, посторонние люди там в цветочном магазине тебе какие-то вещи сказали. Ты там не говоришь, да ты не знаешь, кто я, чего я достиг, да я 30 лет, то все, у меня вот такая церковь, у меня вот такие плоды, я там $1 миллиард заработал, да я там вообще на другом уровне с другими людьми разговариваю. Нет, человек продолжает быть открытым, честным, у него смирение есть. И вот это вот круто. Это надо хранить наше сердце. Надо просто хранить наше сердце. И опять-таки это Слово Божие в нас делает. Мы продолжаем читать Слово Божие, мы продолжаем подставлять свое сердце под Слово Божие. И Слово Божие из года в год
какими-то новыми путями, оно достигает нас, оно взрыхляет через других людей, через само слово, через каких-то проповедников, через какие-то обстоятельства, оно взрыхляет эту почву, какие-то камни вскрывает. И это же слово помогает эти камни вывозить из нашего сердца. И причем есть огромное количество людей, которые 10 лет назад критику хорошо воспринимало. То есть ты разговаривал с этим человеком, ты говорил ему какие-то вещи, он говорил, да, я вижу, я понимаю, я буду меняться. Сейчас ты разговариваешь с этими людьми, и ты вот это вот чувство, знаешь, испытываешь там от этого человека. Это оттуда и такое, что ты ко мне лезешь, там, я сам знаю, я там чего-то достиг. Вот чаще всего люди, которые, мужи, мужчины, чем старше становятся, или вот, например, служители некоторые, чем они, как им кажется, круче становятся, тем им сложнее воспринимать людей рядом с собой. Им сложнее воспринимать какую-то адекватную, да, коррекцию, там, адекватную, это даже критикой не назовешь, а просто попытка сказать в жизнь человека. Мгм. Когда смотришь, например, один человек там 20 лет назад, он был смиренный, кроткий, он там Бога искал, Бога жаждал, к нему приходили люди, говорили, тебе надо в этом измениться, в том измениться. Он был открыт для этих исправлений, он исправлялся, менялся, у него там движуха такая была. Прошло время, этот человек что-то достиг, и вот эти вот особенно достигшие люди в бизнесе, пасторы в служении Мгм. достигшие, попробуем что-то сказать. Попробуй вообще там, эти люди говорят, да мне вообще там, до мнения людей вообще фиолетово, мне фиолетово кто что думает, мне фиолетово кто мне там что говорит, мне там пишут, мне говорят, я там знаю, я и Бог. И ты слушаешь, думаешь, вау, какая опасная дорога, это вообще страшная дорога, когда остается только Бог, который может тебя корректировать. На самом деле Бог нас помещает в тело Христа, в теле Христовом, Он берет людей, через которых Он начинает говорить нашу жизнь. Но прежде всего мужчинам, любому мужчине нужно принять, это как однажды Аврааму Бог сказал, слушай свою жену Сару. Вот просто слушай свою жену Сару. Это просто, это сразу вынос мозга, это взрыв для многих мужчин. В смысле, в Библии написано, жена да молчит. Мгм. Все, палкой ее этой библейской лупишь, жена да молчит, не лезь, не говори. Но на самом деле классная женщина или крутая женщина Божья, это человек, через которого Бог опять-таки в твою жизнь постоянно что-то может говорить. И если ты смиренный, и ты прислушиваешься, и ты внимателен к каким-то вещам, ты через свою жену будешь огромное количество всеразличных откровений для своей жизни черпать, для своего служения, для своей жизни черпать. Можно, мужчина, если хочет быть важным, можно, ну, такую позицию занять для начала, да, что полуха там, типа, не слушаешь ее, а сам там, хоп, на ус намотал, думаешь, о, вот она вот так сказала, пойду-ка попробую так сделать, может, сработает. Ну, не определяйся особо, что это жена сказала, просто потом, ну, многие мужчины так и живут, они говорят, это Красавчик. я дошел, я пришел. На самом деле жена сказала какие-то вещи. Но на самом деле классная семья, классные отношения в семье, это когда тандем. Это Мгм. когда мужчина способен в смирении прислушиваться к жене. Ну и, соответственно, когда женщина, она прислушивается к своему мужу, тем более она почитает его как главу, она Мгм. считается с его решениями, она считается с его позицией какой-то. Это классно. А когда вот мужчина такой сам себе на уме, сам себе хозяин, сам себе голова, никто ему не указ, это чаще всего такие пассианские ребята. Апассианские. Какие есть звоночки или вот как мужчина может диагностировать сам свое состояние? Я понимаю, что тебя должен обличать Дух Святой, но как вот если ты не чувствуешь никакого обличения, вот за какими вещами нужно следить и понимать, что если в этих вещах что-то идет не так, то это надо исправлять? Ну, как вот ты можешь сказать, например, что в той или иной ситуации ты не чувствуешь облегчения? Если, например, ты читаешь Слово Божие, и вот ты просто, вот я женился в 94 году, ты женился в 2024 году, к примеру, да, ты первым делом должен взять Писание и выписать для себя, найти для себя все места Писания, которые, как минимум, Новый Завет говорит о муже, о мужчине, о человеке, который занимает эту позицию. И там огромное количество мест Писания, которые начнут говорить в твое сердце. Сразу же 1 Петра 3 глава там написано о том, чтобы он относился к своей жене как к немощнейшему или драгоценному сосуду. Чтобы он не позволял себе сделать что-то, что разобьет этот сосуд. Да? Там он Мгм. говорит, относитесь к ним как с уважением, как к сонаследницам благодатной жизни. То есть ты начинаешь читать эти вещи, и ты же всегда потом сможешь, когда ты знаешь это место Писания, ты всегда сможешь самого себя взвешивать этим местом Писания. Ты всегда сможешь проанализировать и сказать, ну слушай, я относился сейчас к ней не как к наследнице благодатной жизни, как к собаке, наверное, больше, или как Мгм. к служанке какой-то, но не как к равному, который вместе со мной будет благодатную жизнь наследовать. Это так важно, чтобы человек, он заполнял свою жизнь Словом Божьим. Например, когда ты читаешь там
разные места Писания о мужьях. Там написано, что, во-первых, муж, и он принимает решение, на нем ответственность. У него не будет желания постоянно сбежать от этой ответственности. И он понимает, что если плохая атмосфера в доме, на нем лежит ответственность эту атмосферу разрешить каким-то Мгм. образом. И он не делает так: ой, да делайте, что хотите, ой, ведите себя, как хотите, ой, там, ну, что ты там, обиделась, ну, вот живи в своих обидах. Нет, у него не будет такого отношения. Он знает Слово Божие, он знает, что он ответственен за то, чтобы там была хорошая атмосфера в семье. Ему надо что-то делать. Он не может просто так вот сказать: да, иди ты, Это твои да, живи как хочешь, это твои проблемы, меня это вообще не касается. Поэтому человек, который, например, читает Слово Божие, он изучает Слово Божие не для того, чтобы других научить, не для того, чтобы этим Словом Божьим потом жену долбасить и требовать от нее, да, что-то, чтобы она по Слову Божьему поступала. А человек для себя, для своих сфер жизни берет это Слово Божие, он занимается этим Словом Божьим, и он говорит: Бог, пусть это Слово Божие проникает внутрь меня, меняет меня и станет частью моего характера, моей жизни. И человек, это Слово Божие в него западает, и он начинает ассоциировать себя, судить себя на основании Слова Божьего. И он начинает говорить сам себе: слушай, ну вот здесь написано, да, чтобы муж любил свою жену, а вот я, ну вот, ну не по любви поступаю, потому что любовь долготерпит, любовь терпелива, это уже другое, ты выписал все о любви. И ты понимаешь, что любовь, она не ищет своего, Мгм. любовь, она ставит какие-то, например, желания другого человека на первое место, не ищет своего. Это значит, ты заботишься о каком-то другом человеке, но прежде всего ты заботишься о жене, о детях. Вот, то есть ты начинаешь понимать: ого, не по любви я поступал. И ты просишь прощения у Бога, и ты начинаешь меняться, и, соответственно, ты начинаешь менять свое отношение к жене и к детям. Потому что тебя Слово Божие судит. Ты позволяешь этому Слову Божьему внутри тебя живые перемены производить. Оно начинает проникать вглубь твоего сердца, отделять душевное от духовное, начинает тебя наставлять и судить твои намерения и помышления сердечные написано. То есть твои вот эти вот какие-то идеи, твои какие-то понимания твои человеческие, оно начинает тебя судить. Думаешь: вау, все, я буду другим, я буду меняться. Процесс, это все процесс. И чем дальше человек идет за Христом, чем больше он соприкасается с живым Христом, а Христос это Слово, Христос это отношения, которые мы имеем сегодня с Богом. Вот чем больше мы следуем за Христом, тем больше внутри нас самих, прежде всего, каких-то божественных хороших перемен будет происходить. И как я говорил, сначала грехи плоти отвалятся, потом ты соприкасаешься с какими-то ситуациями, ты начинаешь более мелкие вещи видеть, на которые ты раньше даже не обращал внимания. Потом все больше и больше и больше каких-то хороших перемен, вплоть до того, что у тебя мотивация начинает меняться. И это все божественный процесс моих отношений со Христом и моих отношений с людьми в том числе. Самый важный совет молодым людям. Молодым людям хочется дать самый главный, наверное, совет. Пусть вот вокруг тебя есть огромное количество людей, на которых ты сегодня смотришь. Вот ты, например, только пришел ко Христу, есть какие-то наставники, есть какие-то люди, которые тебе говорят правильные слова, они наставляют тебя, они, может быть, тебя вдохновляют куда-то идти. А, Пройдет время, например, год, 2, 3, 5, 10, эти люди могут, потом ты вырастешь, и они могут делать какие-то, может быть, неправильные вещи, как тебе будет казаться. Не обращая внимания на этих людей, продолжай следовать за Христом. Пусть ни один человек, который, может быть, вчера влиял на тебя по-хорошему, он не станет причиной, почему ты приткнулся. Иисус говорил, что горе, да, тем людям, через которых придут преткновения. Мгм. Он говорил об этом, что преткновения разные будут. Причем эти преткновения могут происходить от самых близких людей и горе таким людям. Но важно нам эти преткновения или эти трудности преодолевать вместе со Христом. Так вот, мой совет всем людям, которые сегодня нас слушают, смотрят: стройте отношения со Христом, стройте отношения со Словом Божьим. Только Христос и только Слово Божие никогда не меняется. Люди могут что-то сделать неправильно. Сегодня есть какие-то люди, на которых ты смотришь, и они являются героями веры. Завтра с этими людьми что-то может случиться, они могут Мгм. упасть, Да. они могут отпасть. Поэтому важно нам брать Слово Божие, смотреть на то, какой наш Бог, неизменный Бог, как Он показывает нам примеры, брать эти примеры, следовать этим примерам и делать это на постоянной основе. И даже если какие-то люди были неправы в нашей жизни, просто позволить им сделать то, что они сделали, позволить им, может быть, даже там упасть. И это не наша, скажем так, ответственность иногда даже бывает, чтобы как-то их изменить и что-то с Мгм. ними сделать. Но не на людей смотри. Да, мы приходим ко Христу, мы сначала смотрим на людей, но не смотрите на людей. Люди переменчивые, с людьми всякие вещи могут произойти. Держитесь за Христа, держитесь за Слово Божие, смотрите на то, что Слово Божие говорит нам, и то, что Христос вам говорит в вашу жизнь. Мгм. Аминь.